Когда вода всемирного потопа вернулась вновь в границы берегов, из пены уходящего потока на сушу тихо выбралась любовь. И растворилась в воздухе до срока, а срока было 40 сороков. И чудаки еще такие есть, дыхают полной грудью эту смесь, и ни наград не ждут, ни наказания. И думая, что дышат просто так, они внезапно попадают в такт такого же неровного дыхания. Только чувствовал, словно кораблю, долго оставаться на плаву, прежде чем узнать, что я люблю то же, что дышу или живу. И вдоволь будет странствий и скитаний, страна любви, великая страна, и с рыцарей своих для испытаний все строже станет спрашивать она. Потребует разлук и расстояний, лишит покоя, отдыха и сна. Но вспять безумцев не поворотить, они уже согласны заплатить любой ценой. И жизнью бы рискнули. Чтобы не дать порвать, чтоб сохранить волшебную невидимую нить, которую между ними протянули. Я поля влюбленным постелю, пусть поют во сне и наяву. Я дышу, и значит, я люблю. Я люблю, и значит, я живу. На многих захлебнувшихся любовью не докричишься, сколько ни зови. Им счет ведут молва и пустословия, но этот счет замешан на крови. А мы поставим свечи в изголовье погибшим от невиданной любви. И душам их дано бродить в цветах, их голосам дано сливаться в такт и вечностью дышать в одно дыхание. И встретиться со вздохом на устах, на хрупких переправах и мостах, на узких перекрестках мироздания. Свежий ветер избранных пьянил, с ног сбивал, из мертвых воскрешал, потому что если не любил, значит и не жил, и не дышал. Дорогие наши женщины, дорогие жены, сестры, матери, дочери, бабушки, от души всех поздравляю с замечательным праздником, с женским днем. Хочу вам пожелать счастливого года, счастливой жизни, здоровья, процветания, успехов. И любите пляжный футбол. Любите всех своих близких, кто занимается этим замечательным видом спорта. И всего вам самого-самого хорошего.